Тьма сжимает грудь, тени рвут последний свой крик. Твой голос, как нож, пронзает мой мир. Стрелки ползут, медленно остановился наш миг. Время как дождь, оно как песок, топит надежды. Время как плащ под ним, моя боль под ним. Мои раны фотопленка, фильм, как призрак терзает. Мои планы пепельница, вкус дыма, мечтания, привкус потерь. Это все в прошлом со мной. Ты рядом, ты рай, открой эту дверь и меня вновь. Читай, город уснул в мраке ночей. Наша любовь как пламя очей, гаснуть не хочет в отчаянном танце. Каждый твой взгляд — это искра, каждый напев в сердце пожар. Вздох — это шепот, это мой рай. Ходим с тобой по краю